Дорогие друзья, мы приветствуем вас на 4-м оркестровом молодежном форуме, в котором примут участие 5 оркестровых коллективов Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки. Сегодняшний концерт – это музыкальное приношение памяти безвременно ушедшего от нас замечательного человека, блестящего дирижера, прекрасного педагога Петра Викторовича Вензеловского. Маэстро ушел из жизни 18 мая 2020 года в расцвете творческих сил. Ему было всего 65 лет. Петр Викторович оставил после себя яркий след в сердцах своих друзей, коллег и многочисленных учеников. Программу открывает оркестр белорусских народных инструментов Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки. Художественный руководитель и дирижер, ученик Петра Викторовича Вензеловского, директор нашего колледжа, доцент Владимир Михайлович Черников. Добрый день, уважаемые друзья, добрый день, уважаемые гости. 4-й оркестровый молодежный форум пройдет под именем Петра Викторовича Вензеловского. Блестящий музыкант, высокопрофессиональный дирижер. Сегодня на этой сцене выступят оркестры, которыми руководил в свое время Петр Викторович. То есть будут представлены все оркестровые жанры, с которыми Петр Викторович добился успеха. На мой взгляд, истинный его вклад в белорусскую культуру недооценен. Он не имел званий почетных, но при этом он собирал аншлаги, и зал аплодировал в концертах стоя. Он не имел государственных наград, но афиши были расклеены с его именем по всей Беларуси и далеко за пределами. Свой юбилейный концерт он назвал «Ученики, друзья, коллеги». И мне было очень приятно, когда, приглашая для участия в этот концерт, он отметил, что я являюсь таким триумвиратом. Я учился, я с ним работал, и у нас были очень дружеские, я бы сказал, с его стороны отеческие отношения. Благодаря ему, благодаря методической его силе, таланта, благодаря деятельности на кафедре, которой он долгое время руководил, выпущено очень много дирижеров, которые достойно представляют дирижерское искусство Беларуси и будут представлять дальше. Я надеюсь, что этот концерт станет для него подарком. Дмитрий Смольский, увертюра номер 3. Дирижирует Владимир Черников.
один из недавних выпускников Петра Викторовича, замечательный музыкант, цимбалист, преподаватель кафедры струнных, народных, щипково-ударных инструментов Белорусской государственной академии музыки, художественный руководитель и дирижер оркестра белорусских народных инструментов Академии музыки Дмитрий Колотилов. Дорогие гости, дорогие слушатели, хотелось бы сказать пару слов о прекрасном, выдающемся музыканте Петре Викторовиче Манделовском. Так получилось, что я оказался последним его учеником в Академии музыки, когда еще была возможность получать специализацию в оркестровое дирижирование. Вместе со мной выпустились Алина Сергеевна Казаченко, которая работает в этом колледже, и Ольга Сержанкова, которая является солисткой оркестра Жиновича. Вы знаете, Петр Викторович Манделовский запомнился прежде всего тем, что это человек, педагог и музыкант, очень талантливый и одаренный Богом. Вы знаете, способные люди, они могут, наверное, выучить быстро текст, хорошо его исполнить. А вот талантливые люди могут увидеть в белом цвете, может быть, нечто другое, то, что не видят способные. И вот Петр Викторович был именно тем человеком. Он мог увидеть в ученике талант. Безусловно, в классе его учились не все, кто хотел. Петр Викторович был избирательным, но он был избирательным, может быть, не потому, что ты умеешь сейчас, а он был избирательным в том, что можешь ли ты вообще этим заниматься. Поэтому в его классе очень много талантливых дирижеров, которые сегодня являются его преемниками. Вы знаете, можно много говорить, но самое главное, вот что хотелось бы сказать, это то, что Петр Викторович мог радоваться успехам других людей, что бывает крайне редко в музыкальном мире. И это дорогого стоит. Вы знаете, очень важно в жизни встретить не преподавателя и не педагога, а учителя. Такого учителя, которым был для нас Петр Викторович. Спасибо. Владимир Солтан, «Думка», дирижирует Дмитрий Колотилов.
Астор Пьяццола «Зима» из цикла «Времена года». Солист, лауреат международных конкурсов Михаил Волчков. Дирижирует Владимир Черников.
Вячеслав Кузнецов, пьеса «Шутка» для ударных с оркестром. «Чему ж мне не петь?»
С оркестром русских народных инструментов нашего колледжа Петра Викторовича Ванделовского связывали особенно теплые отношения. Именно здесь молодой дирижер, являясь ассистентом-стажером кафедры оркестрового дирижирования Белорусской государственной консерватории, начинал свой творческий путь. Перед вами уникальная фотография 35-летней давности с концерта в филармонии, где оркестр русских народных инструментов училища имени Михаила Ивановича Глинки выступал под управлением Петра Викторовича Ванделовского. На сцене оркестр русских народных инструментов Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки. Художественный руководитель и дирижер Виталий Дубовик. Александра Пахмутова, слова Николая Браунрауа «Нежность». Солистка Валерия Горбаченок, класс преподавателя Косаревой Ольги Александровны.
Он горел, как ракета. Так говорили коллеги-музыканты про Петра Вензеловского. Академия музыки, филармония, гастроли – все это было для него синонимом слова «жизнь». Жизнь, которую Петр Викторович посвятил служению великой музыке. Но важной частью формулы счастья для него была семья, где любят, ждут и всегда готовы поддержать. Среди наших гостей супруга Петра Викторовича, его бывшая ученица, председатель секции оркестрового дирижирования в гимназии-колледже при Белорусской государственной академии музыки Дина Дмитриевна Вензеловская. Валерий Иванов, «Вертание до спадщины». Дирижирует Дина Вензеловская.
хотела бы высказать слова глубокой благодарности Владимиру Михайловичу, отделению предметно-складной комиссии оркестрового дирижирования и Геймпо организации этого концерта. Большое спасибо. Миф великого дирижера, большого дирижера, вызывает в нашем подсознании белого начальника, красиво размахивающего руками, артистичного, властного нарцисса. В Петре Викторовиче этого пафоса не было. Безусловно, он является выдающимся музыкантом высшей пробы. И, конечно, он поражает своей добротой, глубиной. Он говорил, что дирижер, выходя на сцену, каждый раз должен доказывать, что он стоит здесь не зря. В работе в дирижерском классе в Академии музыки он всегда работал со студентами вдохновенно, истово, увлеченно. И каждый раз говорил, что хороший урок может состояться не благодаря учителю, а благодаря ученику. И, конечно, он говорил о том, что нужно слышать свой камертон и не изменять ему. Петр Викторович Вандиловский – выдающийся музыкант, дирижер, учитель. Анри Вьетан. Концертная фантазия на тему романса Алябьева «Соловей». Солистка, лауреат международных конкурсов Виктория Москалева. Класс преподавателя Волосюка Ярослава Александровича. Дирижирует Виталий Дубовик.
профессионалах. Наша задача эту память поддерживать, поэтому будем все здоровы и оптимистами будем в первую очередь, конечно. Любить музыку, искусство и помнить добрые имена. Спасибо. Тесное сотрудничество связывало Петра Викторовича Манделовского с камерными оркестрами. С 2003 по 2009 годы он был главным дирижером Государственного камерного оркестра филармонии, а также на протяжении 21 года являлся бессменным художественным руководителем и дирижером камерного оркестра Белорусской государственной академии музыки. С этим оркестром маэстро сыграл огромное количество концертов, в том числе из произведений белорусских композиторов Галины Гореловой, Вячеслава Кузнецова, Владимира Крольчука, Михаила Васючкова. Неоднократно коллектив участвовал в великопостных и пасхальных фестивалях, юбилейных мероприятиях и многих других проектах. Именно с этим оркестром сдавала свой государственный экзамен по дирижированию выпускница Петра Викторовича, пианистка, старший преподаватель кафедры концертмейстерского мастерства, концертмейстер кафедры оркестрового дирижирования и инструментовки Академии музыки Ольга Геннадьевна Макеева. Добрый день. Сегодня звучало так много хороших слов от Петра Викторовича. Позвольте, я тоже поделюсь своими воспоминаниями. Здесь уже сказали, я пианистка. И вероятность того, что мы должны были с ней встретиться в жизни, должна была равняться нулю.
Петр Викторович так повлиял на мою профессиональную деятельность, что я сейчас боюсь даже представить, что бы со мной было, если бы мы с ним не встретились. Знакомство с Петром Викторовичем лично мое, оно было заочным. Я занималась дирижированием в музыкальном колледже, и в те времена случайно по телевидению, белорусскому телевидению шла передача о его камерном оркестре. Наверняка это было что-то, передача сделана была, наверное, для юбилея Академии или, может быть, юбилея самого коллектива. Сейчас я не могу это сказать. Но помню, насколько я была восторжена, насколько я завидовала тем детям, студентам Академии музыки, которые играли в его оркестре, которые дирижировали этим оркестром. Кто бы мог подумать, что через каких-то лет 5, может быть, даже и меньше, я не то что буду учиться у Петра Викторовича, я буду играть в этом же оркестре. Я буду работать в его классе концертмейстером на протяжении 9 лет. Вы знаете, мне очень повезло. Мне очень повезло, что я видела все его уроки. Я на них присутствовала как концертмейстер, но как студент я впитывала всю эту информацию. И даже шутила со своими однокурсниками, что мне повезло, что у меня в 6 раз больше занятий, чем у вас. Петр Викторович учил не просто дирижированию, он учил нас жизни. Он был очень разносторонним человеком. С ним можно было пообщаться на совершенно любые темы. Студенты, его выпускники, которые сейчас находятся в зале, понимают, о чем я говорю. Говорить можно бесконечно. Я хочу только рассказать одну маленькую историю. Когда Петр Викторович заканчивал оперно-симфоническое дирижирование, его педагогом был Геннадий Пантелеймонович Провоторов. И после государственного экзамена Провоторов сказал: «Считайте, что я подарил вам Мерседес». Вы знаете, мне что-то подсказывает, что этот Мерседес сейчас находится у его учеников. На сцене камерный оркестр Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки, художественный руководитель Александр Терещенко. Франсис Пуленк. Концерт для органа с камерным оркестром. Соль минор. Фрагмент. Солистка Калиника Медведева. Дирижирует Ольга Макеева.
паузу, чтобы вам не было так скучно. Я восхищен оригинальным, замечательным показали урок, как знать дирижера. И я, знаете, вам говорю комплимент. Почему? Потому что вы как раз та ученица, которая передала все лучшее, что преподносил Петр Ильич. Мне, с одной стороны, легко говорить, потому что, знаете, сколько всего переболело, перекипело за это время, Александр Петрович, нас Петр Ильич соединяет 50 лет творческой человеческой жизни. Знаете, это не 2 года, не 3 года, это 50 лет. У нас была такая замечательная идея организовать какой-то совместный концерт, подирижировать, съездить в Могилев. Мы съездили в Могилев, правда, и сыграли концерт. Но также распорядилось, что Петр Ильич здесь поступил некорректно и ушел, попрощавшись. Знаете, много говорится, Петр Ильич, можно легко. Я сейчас, к сожалению, мало сплю по утрам и очень много размышляю. В данном случае это позволяет мне многие вещи вспоминать. И вот Александр Петрович и вот Геннадий, может быть, свидетель того, что, знаете, есть вещи, о которых громко говорить не хочется. Я как-то был на одном концерте, выступал один деятель, который говорил так долго, но он говорил немножечко ни о чем. Но самое было интересное, что пока его обозначали, было минут 5, когда говорили, какой он член многих обществ. Я долго смеялся с этого и говорил, за этим обществом, к сожалению, не было самого главного, той личности, о которой можно говорить. Я могу сказать, что у музыканта есть одно звание, самое искреннее и самое вечное. Это его имя. Знания, они как-то, вот эти самые звания, что есть, там есть, но не дали, это не слава Богу, но есть имя, которое звучит очень гордо. Петр Ангеловский. Я когда присутствовал на одном совете композиторов, как-то вот хотелось мне выступить, и я такую вещь сказал, знаете, меня так учили с детства, есть 2 для меня сокровенных слова в музыкальской профессии. Это слово композитор, к которому я отношусь святостно. И вторая должность, которой я поклоняюсь, это профессия дирижера. Петр Ильич, знаете, он не работал дирижером. Вот хорошее выражение, он служил дирижером. Служил музыке, не кривил душой, знал все жанры, с ним можно говорить было о чем. Он играл и джазовую музыку, и классическую, и камерную, и современную. Он был настоящим музыкантом, у которого было одно понятие, он понимал, что такое хороший музыкант и музыка плохая. Он не любил людей равнодушных, не любил мятого исполнительства. Еще часто встречается. И самое яркое, что в моем осознании Александр Петрович, что он всю жизнь до самой своей кончины воевал с тем фальшивым понятием, которое сейчас и присутствует, с девальвацией ценностей. Знаете, композитором можете назвать любая, дама, которая сочинила там 15 нот. Дирижером можете назвать любой человек, который вышел случайно к пульту и там попал в первую долю. Вот я сегодня получил такой урок, у меня есть в последнее время, я экспериментирую такие вещи, я пытаюсь выступать без репетиций. Это так интересно, для дирижеров очень понятно, когда оркестр тебе не знает, как это будет. Я это сделал в Могилеве и сделал сейчас. Потому что профессия дирижер – это профессия профессий, как говорил Петр Ильич. Это профессия, которую надо не восторгаться, а ей надо просто служить. Это профессия, которая предполагает ум и честь, вкус и совесть. Тогда у вас все получится. И в данном случае есть правильное выражение, которое лично когда мне так говорят, я очень горжусь. Когда говорят не дирижер, а говорят одно слово – маэстро. Что есть синоним слова «учитель», в котором выражена вся сущность дирижерской специальности. Спасибо организаторам, которые создали тот удивительный прецедент, который по-разному в белорусской культуре будет обозначаться. И то дело, которому служил Петр Ильич, а это дело дирижера, посвящено много-много и будет концертов, и событий. И в данном случае те молодые люди, которые сегодня поприсутствовали,
они могут какую-то частичку из этого института будут понимать, что такое композитор, что такое дирижер и что такое слово маэстро. Я надеюсь, к этому времени оркестр готов. У меня самое интересное. Я сейчас вспоминаю, когда дирижировал с Немигой, все было хорошо, все сделано, но нот не дали. Вот у меня сейчас тоже нот не дали. Как замечательно, что в любой ситуации творческие люди нас могут так прекрасно поддержать, выручить и помочь. Мы с вами услышали такое чудесное слово нашего гостя, заведующего кафедрой духовой музыки Белорусского государственного университета культуры и искусства, художественного руководителя концертного оркестра «Светоч», доцента Виктора Михайловича Володковича. Благодарю. Это пришел друг Петра Викторовича. И надеюсь, здесь тоже все друзья. Мне до сих пор не дали, я могу это сделать. Еще пару слов. В своей профессиональной жизни Петр Гонделовский проработал с оркестрами практически во всех жанрах и составах. В период с 1995 по 1997 год он был главным дирижером концертного духового оркестра «Немига». И сейчас эстафету 4-го оркестрового молодежного форума принимает духовой оркестр Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки, художественный руководитель Александр Терещенко. Астер Пьяццола, «Обливион». Аранжировка Льва Карпенко. Солист Михаил Гардус. Дирижирует Дирижирую я. Знаете, вот Петр Ильич был такой светлый человек, с которым Александр Ильич не даст представлять, может быть, нот дадут. Мы что вытворяли-то? Мы и при луне купались, и комарами были пытаны, все у нас получилось. Это был живой органичный человек, который мог, дом построить, сад посадить, симфонический оркестр привести и детей родить. Вот какая была личность. Вот этот человек, который лишился все возможное и невозможное. И вообще, это был очень умный, обаятельный человек. Но человек вечно сомневающийся. Я его уговаривал книжку написать. Он начинал писать книгу о дирижере. Кто знает, дирижер — это анализ артистов. Я говорю: Петр Ильич, ты напиши, подредактируй. Он говорит: я как раз пишу, потом складываю, потом опять начинаю писать. Это есть то, что называется творчество и бесконечно. Ну, давайте отпустим нашего ведущего. Я еще минут 15 могу поговорить, но если не принесут партитуру, я начну дискуссию.
Бориса Чудакова. Дирижирует Александр Терещенко.
камерном оркестре. Доводилось с ним работать, например, в концертном оркестре Эмиля. От себя могу сказать, мне очень всегда нравились принципы, по которым он подбирал концертный репертуар для духового оркестра. Он всегда уходил от какого-то прикладного применения духового оркестра. Это, как правило, всегда были какие-то шедевры симфонической музыки, переложения. Могу вспомнить самое выдающееся произведение, которое он привнес именно в духовой оркестр. Это «Пение Рима» от Арина Респиги. «Ночь на Лысой горе» была им исполнена. И также «Озорные частушки» Родиона Щедрина. Ну, в принципе, такие же как бы, взглядов придерживаюсь и я при выборе репертуара для духового оркестра. Спасибо. После окончания ассистентуры и стажировки в 1986 году Петру Бандиловскому предложили работу в Минском музыкальном училище в качестве руководителя симфонического оркестра. Оркестр под его управлением стал победителем республиканского конкурса оркестровых и хоровых коллективов. Работа с симфоническим оркестром увлекла молодого дирижера, открыла новые горизонты. Он поступает на оперно-симфоническое отделение в класс к выдающемуся дирижеру современности, в ту пору главному дирижеру Государственного симфонического оркестра филармонии Геннадию Провоторову. Дипломной работой Петра Бандиловского стала постановка оперы Римского-Корсакова «Царская невеста» в Большом театре оперы и балета Беларуси. Дальше были годы работы дирижером в симфоническом оркестре филармонии, главным дирижером Сараевского симфонического оркестра Боснии и Герцеговины, сотрудничество с симфоническими оркестрами России и Европы. На сцене симфонический оркестр Минского государственного музыкального колледжа имени Михаила Ивановича Глинки, художественный руководитель и дирижер Николай Маковевич. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Вы знаете, я не был учеником Петра Викторовича в смысле, что Николай Макаревич, класс преподавателя Бандиловского, но Петр Викторович был для меня одним из первых моих педагогов, потому что я застал для себя тот светлый момент, тот важный факт в моей творческой биографии, когда Петр Викторович руководил симфоническим оркестром нашего колледжа. Только колледж тогда назывался музыкальное училище. И, безусловно, для меня большая ответственность, поскольку волей-неволей я являюсь продолжателем его дела, его традиций, которые он заложил в свое время, когда являлся художественным руководителем нашего симфонического оркестра. Вы знаете, сегодня я когда пришел на этот концерт, потому что у меня в театре была спевка, вечером спектакль, я подумал, а в этом же был весь Петр Викторович. Он всегда был в работе, он всегда был жизнедеятелен, он всегда был востребован. А не это ли счастье дирижера, решил я. И второй момент, я вспоминаю Петра Викторовича, его удивительную манеру репетировать. Я помню, как в театре имени Янки Купалы мы репетировали монооперу Олега Залетнева «Одинокий птах». Очень непростой материал. И, как всегда бывает в таких проектах, когда музыканты приглашены из различных коллективов, музыканты достаточно разношерстные. И это очень для дирижера колоссальная задача, буквально вот в самые первые минуты репетиции, объединить, убедить в своей концепции, убедить в своем видении
что так, как видишь ты, и так, как хочешь ты, чтобы зазвучал этот материал, вот это вот самое главное, я считаю. И поверьте, у Петра Викторовича это получалось. Это был очень удивительный проект, который прошел с колоссальным успехом. И я для себя тогда извлек, колоссальный урок. Вот эта манера репетиции, манера общения с оркестром. Ведь, друзья мои, этому нигде не учат. Мы можем это только читать, мы можем этому учиться у наших педагогов, но не написаны еще учебники, в которых написано вот так надо или не так. И вот Петр Викторович был одним из тех моих преподавателей, который учил, как нужно общаться с оркестром. В память моему педагогу мы хотим сыграть одно из любимых сочинений Петра Викторовича Манделовского «Грустный вальс». Я на себе.
Еще один гость нашей программы, главный дирижер симфонического оркестра Белгостелерадиокомпании, главный дирижер симфонического оркестра Брестского театра драмы, доцент кафедры оркестрового дирижирования и инструментовки Белорусской государственной академии музыки Александр Сосновский. Добрый день. Как быстро пролетел год. И снова весна. И она без Петра Викторовича. Как-то непривычно стало заходить в наш 201 класс. Как-то в нем пустынно и пусто. И кафедра прошла наша 1 сентября. Пришли, посидели, поговорили, ни о чем разошлись. Ни планов, ни мыслей. Как-то и не хотелось особо и общаться, и говорить. Потому что чего-то не хватало, кого-то не хватало. Не хватало Петра Викторовича, понимаете? И чудный уголок недалеко от городка Марьина Горка, названием Талька, тоже опустел. Каждое лето мы там, Виктор Михайлович Володкович, Петр Викторович, собирались обязательно. У нас было такое уже летнее, посиделки летние. Как Виктор Михайлович сказал, собирались, голуби купались, комаров кормили, рыбачили. Я про комаров говорю. Да. Беседовали, вот, отдыхали, планы строили на будущее. И вот в прошлом году должны были 50 лет было нашей дружбе. И было много очень мыслей собраться, сделать грандиозные концерты и на родине в Могилеве, и здесь, в столице. Но Бог распорядился по-другому. Но сегодняшняя наша встреча и вечер – это посвящение и приношение Петру Викторовичу, моему другу. Джакомо Пуччини, интермеццо из оперы «Манон Леско». За дирижерским пультом Александр Сосновский.
программы 4-го оркестрового молодежного форума Арам Хачатурян. Появление Спартака, Фригии и гладиаторов. Сцена восстания из балета «Спартак». Дирижирует Николай Макаревич. Александр Петрович только что мне сказал, а нам партитуры принесли. Ну, спасибо большое, что нам принесли партитуры. Виктор Михайлович понимает, про что это. Но остается память, добрые воспоминания и наша благодарность за все хорошее, что он успел сделать в этой жизни. Жизни, которая продолжается с его уходом. Потому что в ней остается задуманное им, пусть и незавершенное, остаются его планы.
остаются ученики, а значит и надежда на то, что неосуществленные проекты Петра Викторовича сбудутся, обретут свое реальное воплощение и звучание в жизни. Спасибо вам, спасибо нам за то, что мы все вместе в эти прекрасные минуты.